Приветствую вас, друзья! Дорогой Festool, да, ломается. Как я вам обещал, сегодня мы проведем диагностику 26-го пылесоса Festool. Как видите, он практически новый, но не включается. Сейчас он включен в розетку. Никаких симптомов в жизни не подает. Давайте разбираться, что к чему. Начинаем разбирать. Снимаем верхнюю часть. Нижнюю отставляем. И переворачиваем. Вытаскиваем фильтр. Кому интересно, как выглядит фильтр. Но цель у нас будет немножко другая. Цель у нас будет добраться до двигателя. Если с двигателем будет все нормально, будем смотреть на блок электроники. 5 винтов. Откручиваем. Открутили. Теперь вскрываем крышку. И достаем двигатель. Двигатель вот здесь вот сидит на фишке. Вот есть. Вот на этой. Двигатель мы сняли. Теперь нам нужно отсечь блок электроники. То есть понять, что у нас неисправно. Двигатель, либо блок электроники. С двигателем все проще. Его можно напрямую подсоединить с блоком электроники, но сложнее. Что мы делаем? Берем выход. Вот он идет. Это выход, который идет на сам двигатель. К нему подсоединили лампочку обыкновенную. И тестер. Лампочку подсоединили для нагрузки. И все это включаем. Включили, лампочка загорелась. Напряжение 220-219 вольт. Теперь в режиме при подключенном инструменте. Гравюр обыкновенный подключил. Также все работает. Из этого делаем вывод, что блок электроники у нас исправен. Также можно проверить регулятор оборотов двигателя. То есть посмотреть, какой вольтаж поступает непосредственно на двигатель. 220. Уменьшаем. 79, 71. То есть, так видим, блок электроники у нас исправен. У нас неисправен двигатель. Мы уже поняли, в чем неисправность. То есть, прозвонили обмотки, правую и левую обмотку статора. Одна из обмоток не звонится, то есть, в ней есть обрыв. Теоретически, да, можно его греть, разбирать, как бы мучиться делать, но, как правило, проще поменять, поставить новый двигатель. Во-первых, это будет быстрее и, как по мне, надежнее. Двигатель от Festool поближе. Двигатель Made in Slovenia. Это обыкновенный долмовский движок. То есть такие устанавливают и в Makita, и в Metabo встречаются. А это движок от Bosch, ГАЗ-50. Тоже офигенный по мне так пылесос. Сейчас тоже у нас на соседнем рабочем месте на ремонте. Что касаемо движков, как правило, движки эти все взаимозаменяемые. То есть это выпускает один или два крупных завода. И у них покупают как и Festool, как и Bosch, и Metabo, и Makita. И поэтому данный такой двигатель, найти новый не проблема вообще. А теперь внимание, друзья. Данный двигатель, если покупать у официального дистрибьютора, у официального дилера Festool, выйдет примерно 16-18 тысяч рублей. А если купить его, то есть у перекупщиков, кто работает с производителем двигателей Домель, можно будет купить где-то в районе его 6-7 тысяч рублей, а может даже и 5,5 тысяч рублей. Просто я не могу понять, какая организация делает такие большие наценки. То есть этот двигатель, я вам сейчас вот покажу, то есть это типа аналоговый в кавычках двигатель, такой же, как и вот этот. Вот это вот новый двигатель. Также видно написано Made in Slovenia, ля-ля-ля. И старый двигатель, тоже Made in Slovenia. Я думаю, видно, что это сделаны все двигателя на одном и том же заводе. Единственное, здесь немножко другая модель, здесь щетки можно поменять. Здесь такого быстросъема к щеткам нет. Теперь устанавливаем двигатель. Самое хреновое подключить вот эту фишку. Нужно иметь маленькие пальцы. Подключили. Теперь все плотничком устанавливаем, чтобы стало все на свои места. И будем ставить крышку. Но можно и без крышки попробовать. А вдруг чего? Все работает. Теперь ставим крышку. Закрутили, проверяем. Теперь нам остается поставить нижнюю крышку и позвонить клиенту и отдать данный пылесос. Мы так собрали. Хорошо сосет.
Итак, по поводу фирмы Festool. В принципе, по данной фирме ничего плохого не скажу. Да, она делает хороший, качественный инструмент. Но любой инструмент, будь он Festool, Hilti, Milwaukee, там, Makita, Bosch, Metabo, все это ломается. Вот конкретно вот этот случай с двигателем. То есть вы видите пылесос новый и двигатель, то есть не засранный. В данном случае, если бы пылесос был бы на гарантии, вот данный двигатель менялся бы по гарантии. Это во всех производителях. Так, и у Bosch, и у Makita, и у Metabo там, и так далее, и у Хайкоки. То есть, если двигатель в чистом состоянии, сам пылесос в чистом состоянии, и двигатель вышел из строя, он хрен его знает, что он вышел из строя. Он меняется по гарантии. Данный пылесос, я так понял, покупали не в России. Да, в последнее время там пошла такая фишка, на Мишу там наезжали, Харгут, что он типа вот рекламирует, что какие-то интернет-магазины, а можно данный пылесос там притащить с Германии. Вот вопрос. Да, можно. Может быть, он там даже будет дешевле стоить, я не спорю. Но может быть случится такое. То есть, ну, с пылесосом ладно, здесь можно найти аналогичный двигатель, такой же, дешевле стоит, чем оригинал, типа оригинал. То есть это будет такой же двигатель дешевле, чем у официального дилера. Но есть другой инструмент, как я уже показывал, там шлифовальная машина. Там вот так вот уже не отделаетесь. Там ремонт вообще крепучий выходит. И поэтому как бы, ну, сами взвешивайте, стоит ли искать его где-то там за рубежом дешевле, нужен ли он вообще. Просто я как бы такой, ну, не фанатик Festool. Да, инструмент хороший. Но я бы себе занимался строительством, я бы себе его не купил. Я бы покупал то, что ремонтно-пригодно, можно отремонтировать в любой мастерской. То есть выбирал бы непосредственно вот эту вот нишу. Всем, кому понравилось данное видео, подписывайтесь на канал. Здоровья вам, вашему инструменту. Пока.